живешь на первом этаже, ты привыкаешь к звукам с улицы. Скрипы, шаги, крики — все это становится частью фона. Но есть один звук, к которому невозможно привыкнуть. Это стук, особенно в окно, особенно глубокой ночью. В ту ночь Андрей проснулся внезапно, как будто его кто-то дернул за плечо. Он лежал на спине и смотрел в потолок. Было темно, тишина была почти вязкой. И вдруг тук-тук. Он вздрогнул. В первый момент подумал, что ему показалось. Поднялся на локтях, прислушался. Тишина. Только слабое гудение холодильника из кухни. Он уже собирался снова лечь. Как? Тук-тук-тук. Теперь уже увереннее. Быстрее. Окно было за его спиной, в полуметре от кровати. Он медленно повернул голову, стараясь не делать резких движений. Шторы были закрыты, но от уличного фонаря пробивался тусклый оранжевый свет. Тени на ткани двигались, будто кто-то стоял за окном. Тук-тук-тук. Андрей замер. Он чувствовал, как его тело стынет. Пальцы похолодели, кожа покрылась мурашками. Что-то в этом звуке было неправильным. Он был слишком осознанным. Не случайный удар по стеклу, не ветер, не птица. Это был ритм. Будто кто-то хотел привлечь внимание. Его внимание. Он встал с кровати, как будто нехотя, медленно. Внутри все кричало «Не подходи!», но ноги не слушались. Он подошел к окну, остановился перед шторами. Сердце стучало в ушах. Он не хотел смотреть, но рука уже тянулась к ткани. Тишина. Стук прекратился. Он резко отдернул штору. Никого. Только улица, мокрый асфальт и мерцание фонаря. Пусто. Андрей выдохнул, почувствовав, как волна облегчения накрывает его. Наверное, просто сон. Или кто-то проходил мимо. Шалость, глупость. Он закрыл штору и лег обратно. Прошло, может, минут 5. Он почти задремал. И тут тук-тук-тук-тук-тук. Сильнее, быстрее, злобнее. Он вскочил. Шторы снова закрыты, но теперь тень четкая. Что-то стоит за окном. Или кто-то. Высокая, искривленная фигура. Она не двигается. Только стоит. Смотрит. Андрей попятился назад. Он хотел позвонить в полицию, но телефон остался на столе, возле окна. И идти к нему казалось безумием. Тук, тук, тук. Один стук за другим. Как будто оно знало, что он боится. Что он видит его тень. Что он не сможет не подойти. Наконец, Андрей бросился вперед, схватил телефон, отскочил обратно. Но экран не включался. Ни кнопка питания, ни зарядка не помогали. Он был мертв, как и вся квартира. Свет не включался. Все будто вымерло. Он снова взглянул на окно. Штора колыхалась, как будто ее трогали изнутри. Изнутри. Он больше не мог. Закричал со всей силы. Но голос утонул в глухой тишине, как будто стены поглощали звук. Шторы вдруг распахнулись. От порыва ветра или чего-то другого. Окно было приоткрыто, хотя он точно помнил. Закрыл его перед сном. Точно. Запер. Фигуры за окном уже не было. Он медленно подошел, закрыл окно, запер на защелку. Потом долго сидел на кровати с ножом в руке, не в силах сомкнуть глаз. До самого рассвета. А на утро он нашел на стекле отпечатки. Пальцев. Длинных, тонких, будто костлявых. Они шли от внешней стороны и к внутренней. Словно кто-то вошел. Андрей сидел в тишине. Прошла неделя, как это случилось. Неделя без сна, без уверенности в реальности. Иногда он задумывался, а не сошел ли он с ума? Может, ему это просто приснилось? Усталость, воображение, стресс. Но стекло он протирать перестал, потому что отпечатки возвращались. Каждый раз новые.
каждый раз будто ближе к центру окна. Он пытался не смотреть. Занавески всегда были плотно закрыты. Телевизор работал круглосуточно. Но когда наступала ночь, квартира становилась другой. Воздух менялся. Тишина будто сгущалась, липла к коже. Он чувствовал наблюдение. Не взгляд даже, присутствие. Как если бы кто-то стоял рядом, дышал тебе в затылок, но ничего не говорил. «Паранойя», — шептал он сам себе. «Это просто паранойя». Он пытался читать. Открыл книгу. Глаза скользили по буквам, но смысл ускользал. Он перечитывал одно и то же предложение снова и снова. В какой-то момент понял, что держит страницу уже минут 10, а за окном тихо, слишком. Он встал, подошел к шторам, прислушался. Никакого стука. Даже ветра нет. Наверное, все прошло. Просто выдумка. Все в порядке. Он медленно отдернул уголок занавески. Пусто. Улыбнулся. Глупо бояться темноты в 30 лет. Он отошел от окна, сел на кровать. Провел рукой по лицу. Пора бы все-таки поспать. Просто лечь и отпустить. Он закрыл глаза. Сразу стало легче. Как будто все это было чем-то далеким, ненастоящим. Как дурной сон после температуры. Он глубоко вдохнул, расслабился. И только тогда понял, что не один. Он даже не испугался сразу. Просто понял. Как будто знал это все это время. Просто не хотел признаваться. Просто принял. Он сидел на кровати. И не был один. Он не оборачивался. Просто сидел, глядя вперед. И знал. За его спиной кто-то есть. Никакого звука. Никакого движения. Только ощущение. Как холодный пар над кожей. Как дыхание в тишине. Он слегка повернул голову. Совсем чуть-чуть. И краем глаза увидел тень. Высокая, изогнутая. Почти касалась потолка. Она не двигалась, и он не двигался. Просто сидел вместе с ней. И вдруг пришло спокойствие. Он уже не чувствовал страха. Он знал, оно здесь. И будет здесь. Всегда. Он лег, закрыл глаза. И в ту же секунду услышал, как кто-то тихо прошептал ему в ухо: «Я уже внутри».